Участники проекта «Севсвалки.нет» провели 31-й по счету субботник. Активисты собираются каждую последнюю субботу месяца и проводят уборку одного объекта. Какого именно, решают голосованием на интернет-сайте проекта. В канун Дня Победы большинство голосов было за уборку территории Сапун-горы у Диарамы. Рекорда не получилось. Сегодня у нас около 140-150 человек. Точно, скажем, по окончанию. Но не меньше 140, это точно. Радует, что уже... Третий раз подряд держим планку, то есть когда-то полтора-два года назад у нас считалось хорошим показателем, когда у нас было 30-40 человек. Ну, для сравнения, мы убирались в этом же месте в январе 2014 года, и у нас было 50 человек. Тогда это было очень круто. Сейчас на 150 человек, и это уже считается нормальным показателем. Организаторы на месте выдали всем пришедшим перчатки, пакеты, грабли и лопаты. Технология уборки уже отработана до мелочей. Участники проходят краткий инструктаж. Предусмотрены даже различные пакеты для легкого и для тяжелого мусора. Найденные шприцы, а это не редкость, подбирают и утилизируют с особенной осторожностью. Координатор проекта «Севсвалки.нет» отмечает, что все больше людей в городе готовы помогать делу защиты окружающей среды. Учитель восьмой школы сам без каких-либо указаний приводит уже который субботник своих учеников. Вот, то есть это правильное воспитание. Я думаю, его родители полностью поддерживают. Мы принимаем первый раз, но не последний. Несколько раз планировали, какие-то обстоятельства мешали, но очень рады, что отложили все сами домашние дела. И мы клуб. У нас 70 человек. Сегодня нас принимают всего человека 4 или 5 из клуба. Но дальше, я думаю, мы будем активно принимать участие. И мы благо благодарны организаторам этой акции то есть ребятам, которые организовали для того, чтобы наш любимый Севастополь был чище. После завершения субботника собранный мусор вывезли на грузовых автомобилях. А участники по желанию смогли бесплатно посетить диараму Штурм Сапун горы.